Андрею Маначинскому передаем привет. Привет, мама. Привет, тут компания. Привет, Юля. Видишь меня? Юля. Привет, меня. Вот я в центре. Вот. Да, смотри, я так что будьте здоровы меня. и приезжайте целыми, не повредить не не мы. Плохо вас слышу, но э, передаю привет, хочу передавать, передать привет Мама, целую тебя очень сильно, спасибо за поддержку э, Передать привет своим детям, э, Лешке, Денису, очень скучаю по ним Передать двору, квадрату нашему родному Чувствую их поддержку, звонки, благодарность, переживания э, всех не смогу перечислить, передать привет самому лучшему другу моему, который у меня есть в жизни, который был уже три года рядом со мной. И чувствую поддержку его каждый день. Вот, э, чувствую всем телом, всем душой. Очень рад, что у меня есть настоящий такой друг. И э, если бы у меня была жена таким другом. Я бы был самым счастливым человеком на этой земле. Пользуясь случаем, хочу, пользуясь случаем, хочу сделать предложение этой самой замечательной девушке. Лилечка, я тебя очень люблю. Я, я прошу твоей руки, вот, как только у нас возникнет э, ситуация такая, что какое-то затишье, можно будет вырваться... Потому что сейчас пока нельзя, сейчас пока не тихо. Я приеду, тебе, э, попрошу тебя прямо перед тобой. Андрей, привет, я здесь. Ну, конечно, я тебе отвечу «да». Пожалуйста, приезжай быстрее, мы тебя все очень ждем и очень любим. Главное, обращайся живым и здоровым. И всем ребятам я того же желаю. Я тебя очень люблю. Приезжай. Я yes, сейчас